Уважаемый пользователь, сейчас мы начнем нашу медитацию. Пожалуйста, найдите удобную позицию, сидя или лежа, и закройте глаза. Сделайте несколько глубоких вдохов и выдохов, чтобы расслабиться. Позвольте вашему дыханию стать ровным и спокойным. Представьте себе уютный домик в тихом месте, окруженном природой. Вы подходите к двери и открываете ее. Вас встречает тепло и свет огня, горящего в камине. Пламя танцует, создавая уютную атмосферу. Вы садитесь рядом с камином и начинаете ощущать его тепло. Позвольте этому теплу проникнуть в ваше тело, наполняя вас радостью и заряжая энергией успеха. Представьте, как ваши мечты и желания превращаются в реальность благодаря этой энергии. Вы чувствуете уверенность и силу внутри себя. Ощутите радость от достижения своих целей и наслаждайтесь этим чувством. Пусть оно станет вашей мотивацией двигаться вперед и достигать новых высот. Ваш успех зависит только от вас, и вы способны достичь всего, что захотите. Когда будете готовы, медленно откройте глаза и вернитесь в настоящее. Помните о том, что вы почувствовали во время медитации, и пусть эта энергия сопровождает вас в течение всего дня.